Всем привет! Это Антон Ташамото, АМК Сервис. И сегодня мы будем разбирать двигатель от литрового фаера. Вот наш пациент. И сейчас я покажу, почему мы будем его разбирать. У него, если посмотреть на выпуски, вот выпуск сухой, а вот выпуск очень сильно в масле. Вот выпуск в масле. И здесь немножко. Почему это произошло? У меня есть неполная информация, у меня есть приблизительно немножко информации о том, что произошло с этим. Мотоцикл достаточно свежий, по-моему, 15 или 16 год. Был ДТП, и мотоцикл долго стоял, грубо говоря, разбитый под открытым небом. То ли штрафстоянка, то ли что. У меня нет никакой информации. Мне сказали, мотоцикл долго стоял, и натекло в воздушный фильтр, грубо говоря, вода, дождь, снег, я не знаю, что натекло. Просто сказали, была вода во впуске. То есть мне показали фотку одного из инжекторов, то есть вот этот, грубо говоря, латунный дроссель на первом цилиндре, он уже окислился. И сейчас я покажу со стороны впуска. Со стороны впуска что мы имеем? Мы имеем ржавчину на впуске первого цилиндра, мы имеем ржавчину на впуске второго цилиндра, а вот третий и четвертый, они выглядят получше. Что мы сейчас будем делать? Я специально расположил мотор так, потому что мы будем снимать сейчас верхнюю часть. Грубо говоря, я сейчас закреплю камеру и на таймлапс потихонечку разберу все. И потом уже, грубо говоря, мне все равно все снимать. Я сделаю дефектовку. Сначала сниму полностью голову. Если я увижу что-то, какие-то повреждения по цилиндрам, я их покажу. И сниму уже цилиндры, чтобы осмотреть кольца, поршни и все вот эти вот дела. То есть, вот у нас вот здесь у нас основная проблема. Как это проявляется? Человек поменял масло, завел мотоцикл, и за 2 запуска, буквально за 15 минут, он сожрал весь уровень масла. При этом он очень сильно дымит, и, соответственно, он полез камерой, посмотрел в свечные отверстия, говорит, что цилиндры вроде целые, поэтому надо разобраться, в чем причина большого масложора. То есть ни с того ни с сего, пробег на мотоцикле 7000 километров, и вот такая вот беда. Поэтому погнали! Не знаю, камера передаст или нет, но Никосиль выглядит вообще идеальным. То есть мотор реально только начал перерабатываться. Тут ни о каких ступеньках, ни о какой выработке речи быть не может. Идеальный Никосиль. Сейчас я попроворачиваю, то есть видно вот капельки. Это либо антифриз, либо какая-то часть. Но что мне не нравится, вот этот поршень мокрый в масле, этот по суше, третий в масле, и на четвертом тоже есть следы масла. Это очень
Потому что вот на третьем даже видно вот на кольце масло, вот там вот внизу оно блестит вдоль цилиндра. Скорее всего придется мне еще и блок снять, посмотреть, что с колечками. Может быть, и колечки подоржавели, и поэтому они лежат. Поэтому сейчас буду, наверное, разбирать еще глубже. Итак, поршень первого цилиндра. Мы видим темное верхнее кольцо, оно прям черное. И видим серебристое, потерявшее упругость. Оно прям совсем легко очень болтается. Второе кольцо. На втором цилиндре мы видим на кольце темные пятна. На первый вот, прям на верхнем компрессионном. А рядом, соответственно, в этом же месте стоит третье. И мы вот видим, вот здесь есть, здесь нету. И вот смотрим четвертый цилиндр. Кольцо светлое и нижнее темное. А здесь наоборот. Верхнее темное, а нижнее светлое, потому что на нем уже просто стерлось покрытие. И вот получается, что у нас вот эти вот кольца первого цилиндра, они пришли в негодность. Из-за того, что, соответственно, вот мы можем видеть, вся кромка поедена ржавчиной. Соответственно, она сейчас уже, конечно, об алюминий притерлась, но мы видим, что все кольцо ржавое, и поэтому оно, соответственно, работать уже не будет. То же самое на втором цилиндре. На третьем цилиндре я сейчас еще все осмотрю. Ну и вот четвертый цилиндр, на котором, соответственно, все чистенькое колечко, пружинит хорошо. По блоку мы точно так же видим на первом цилиндре, вот она вытекшая вниз ржавчина. Там, где она уже стерлась, она стерлась. Но здесь вот мы видим раз кольцо, два кольцо. Это вот именно то место, где останавливалась водичка. Вот. На втором цилиндре практически нету таких повреждений. Но только вот там наверху. Вот. А третий и четвертый, соответственно, они абсолютно нормальные. Так что пострадал у нас больше всего первый. Но все это вот это все, оно, ну, грубо говоря, не глубже хона. То есть это просто отпечатки того, что ржавчина была. Потому что это все алюминий, и на алюминии ржавчина не может появиться. На алюминии может появиться окисло. После того, как мы полностью отдефектовали мотор, поняли, что у нас проблема, в принципе, самая большая в кольцах, потому что они поржавели, потому что они начали залегать, они потеряли свою эластичность и т.д. и т.п. Так как никосиль у нас не ржавеет, потому что это материал не подверженный, так скажем, воздействию коррозии как таковой, как мы ее привыкли, там вода попала, он поржавел. То есть никосиль так не страдает. У нас пострадали немножко клапана, у нас пострадали кольца, поэтому мы приняли решение разобрать полностью голову, почистить клапана от налета и, соответственно, собрать все на новых маслосъемных колпачках, проверить зазоры в клапанном механизме, заменить полностью кольца на оригинал и собрать все на новых прокладках. Поэтому мы приняли такое решение, посовещавшись с клиентом. Потому что это более оптимально, чем сделать что-то сейчас, потом доделать что-то потом. Чтобы второй раз в мотор не лазить, надо делать прям все и как положено. Поэтому ждем запчасти и будем собирать. Сборка будет отдельное видео. Поэтому, если вы хотите, чтобы вы его увидели, прожимайте подписку, колокольчик. И как только это видео появится на канале, у вас сразу придет уведомление о том, что новое видео на канале. И можно будет посмотреть. А так, если видео было по вам полезно, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем большое спасибо за просмотр и пока.